If you have your Bibles, turn to Luke chapter 16 again. Хорошо, если есть у вас ваши Библии с собой, откройте, пожалуйста, Луки 16 главу. You're probably realizing that the parable of the rich man and Lazarus has quite a bit to say about eternity. Возможно, что вы уже поняли, что притча о богаче и Лазаре имеет достаточно много чего сказать о вечности. And thankfully, we're all through with hell now. И слава Богу, мы уже закончили с адом. And now we're going to talk about heaven. И сейчас мы будем говорить о небесах. Now I want you to think about all the different sinful pleasures in the world that people like to enjoy. Я хочу, чтобы вы подумали о всех греховных удовольствиях, которые люди в мире любят ими наслаждаться. And yet, if you're a Christian, you say no to those sinful pleasures. И вы, будучи христианами, говорите нет всем этим греховным удовольствиям. And the question is it worth it? И вопрос в следующем: стоит ли этого? Is heaven a boring place? Является ли небо скучным местом? The world would have you think so. Мир, во всяком случае, хочет, чтобы вы так думали. The world would have you think that heaven is bleached out and white and you're just sitting around with nothing to do. Мир желает, чтобы вы думали, что небо — это такое место выбеленное, где люди просто сидят и нечего там делать. And maybe you're given a harp, but you don't know how to play a harp, so it doesn't Или, do может быть, good. Вам дали там арфу, но вы не знаете, как играть на ней, поэтому вам неинтересно. It's kind of like you're in a cell for the mentally insane. Это примерно как камера для умственно недоразвитых. This is how Satan wants you to think of heaven. Это так сатана хочет, чтобы вы думали о небесах. He wants you to think of hell as a place you can party with your buddies, but heaven as boring. Он хочет, чтобы вы думали, что ад — это место, где у вас будет большая гулянка с вашими приятелями, а рай — это место, или небеса — это место такое скучное. William Dreyer, who was a minister of the gospel in Chesham, England, wrote these words. William Dreyer, служитель Евангелия в Англии, писал следующее. He said, "O poor soul, this is all the hell that you shall ever have, therefore be of good cheer." Он говорил: "О, бедная душа, это весь ад, который ты когда-либо будешь иметь, поэтому обрадуйся." He says, "Here you have your bad things. Your good things are yet to come." Здесь у вас все плохие вещи, а все хорошее еще придет. He says, "Here you have your bitter things, but your sweet things are yet to come." Он говорит: "Здесь все горькие вещи, а сладкое все еще грядет." He says, "Here you have your prison, but your palace is yet to come." Здесь ваша тюрьма, но ваш дворец еще будет. He says, "Here you have your robes or your rags, but your royal robes are yet to come." Здесь у вас ваши лохмотья, но ваши царские одежды еще придут. Here you have your hell, but your heaven is yet to come. Здесь ваш ад, но ваше небо, оно еще придет. After a cup of affliction comes the cup of salvation. После чаши страданий придет чаша спасения. And the sweetness of the crown shall be enjoyed with the many glories of heaven. И сладость венца, она будет сопутствовать или сопровождаться с огромными славами или со славой, огромной славой небеса. He says, "Oh, sirs, realize that under your greatest troubles are your greatest treasures." Он говорит: "О, господа, поймите, что под вашими или вместе с вашими большими страданиями сокрыты великие сокровища." God gives you patience for sorrow. Бог дает вам терпение для страданий. You reap the golden cup of joy from your trials. Вы пожинаете золотую чашу радости из ваших страданий и трудностей. The one who sows holiness throughout their lives reaps happiness in eternity forever. Тот, кто сеет святость в своей жизни, он пожинает счастье в вечности. And of course, there is an end of sin in heaven. И, конечно, to come. Там в небесах заканчивается грех. The apostle tells us that our sufferings are building up in us an eternal weight of glory. Апостол говорит, что наши страдания, увеличиваясь, являются путем к славе. He says, "Oh, what a short moment of pain works to an eternity of pleasure." Он говорит: "О, как это кратковременное страдание ведет нас к вечности удовольствий." Therefore, saints, be of good cheer. Поэтому, святые, ободритесь. Here is comfort for you. Your best days are yet to come. Вам есть утешение, ваши лучшие дни еще грядут. You are subjects who are beloved entirely, infinitely, with an undying love.
вы являетесь людьми, которые возлюблены бесконечной, никогда не умирающей любовью. Dreyer just expresses just whatever you have to go through here in this world, it's worth it. Этот автор представляет и выражает, что все, через что бы нам ни пришлось пройти в этом мире, стоит того. No matter what happens to a believer, God works it all out for their good and His glory. Независимо от того, что бы ни происходило с верующим, Бог все это направляет для своей славы и это их благо. It's like no evil can really befall you for eternity because God uses it for good. В действительности зло никогда не сможет причинить вам ущерба, потому что Бог все это обращает в добро. And we're going to see some of that as we look at this parable before us this morning. И мы посмотрим на подобные вещи, рассматривая, изучая эту притчу. In Luke chapter 16, verses 19 through 31, I want to look at seven realities of heaven. 16 глава Евангелия от Луки с 19 по 35 по 31 стихи открывает нам семь реальностей неба. Я хочу, чтобы мы посмотрели на эти реальности, чтобы мы ободрились и имели надежду. So that you can know, no matter what trials you go through in this life, glory is coming. Чтобы мы знали, независимо от того, какие бы испытания ни пришли к нам в этой жизни, слава еще грядет. Since we have already read the text a couple times, we're just going to jump into it this time. Так как мы уже читали этот текст пару раз, мы прямо окунемся в него. But before we do that, let's just ask the Lord's blessing. Но до того, как мы сделаем это, давайте мы встанем и попросим Божьего благословения. Father, we ask you once again to help us understand more from this parable. Отец, мы еще раз просим тебя, чтобы ты дал нам способность понимать эту притчу. We have looked at hell, and we pray that you would help us to see heaven. Мы уже посмотрели на ад, и мы молимся тебе, чтобы ты помог нам увидеть небеса. We pray that as we look into your word, we would marvel at how wonderful heaven is going to be. Мы молимся тебе, чтобы когда мы смотрим на твое слово, ты сделал нас способными восхищаться, насколько чудесным является небо. I pray that these truths would encourage those who are weak and faint-hearted. Я прошу тебя, чтобы эти истины не ободрили тех, кто слаб сегодня, кто находится в смущении. I pray that it would give us all hope and encouragement as we face just the trials of living in this world. Дай, Господи, нам упование и ободрение тогда, когда мы соприкасаемся с различными испытаниями в этом мире. And I pray that those who don't know you will see how wonderful heaven is and they will long to believe in Jesus. От тех, кто не знает еще тебя, чтобы они увидели, насколько прекрасным является небо и чтобы они доверились тебе. Pray these things in Jesus' name. И мы просим тебя об этом во имя Иисуса. Аминь. You may be seated. Садитесь. The first of our seven points is your death will open the gates of heaven to you. Первый из семи пунктов заключается в следующем. Врата смерти откроют вам небеса. Look at Luke 16, verse 22. Посмотрите на 16 главу, 22 стих. And we read this. Now the poor man died and was carried away by the angels to Abraham's bosom. И мы читаем здесь: умер нищий и отнесен был ангелами на лоно Авраамова. Now I'd see yourself dying in a hospital bed. Я вижу себя умирающим на постели, на кровати в госпитале. And you have loved ones who are crowded around you and they have concerned looks on their faces. Вокруг вас ваши родные, доктора, они с обеспокоенными лицами. And they're talking softly, saying, the doctor has said it's only a matter of minutes and they'll be gone. И они потихоньку говорят, доктор сказал, что через несколько минут или через час, и ты умрешь. And you're about ready to die. И вы готовы умереть. And then it happens. И затем это случается. Your heart stops beating and you ваше stop сердце breathing. Останавливается, вы перестаете дышать. And all of a sudden, as you're lying there, something incredible happens. И внезапно, как вы лежите там, что-то невероятное происходит. All of a sudden, you enter into a different realm. Внезапно вы попадаете в другую сферу. All of a sudden, you can see all those people who are standing around your bed. Вы можете видеть всех тех людей, которые стоят возле вашей кровати. You can see them crying and kissing your hands and your forehead. Вы видите, как они плачут и целуют ваши руки, ваш лоб. But that's not you, that's your body. You're in a different place. Но это не вы, это ваше тело. Вы в другом месте. They're no longer looking at you, they're just looking at your corpse.
они больше не смотрят на вас, они смотрят на ваш труп. You are now freed in the weightlessness of glory. А вы сейчас освобождены в невесомости славы. And immediately you are awake, more awake than you've ever been in this world. И внезапно вы становитесь бодрствующим гораздо более, чем вы когда-либо в этом мире. And your senses are keener than they ever were in this life. И ваши чувства более отточены или более остры, чем когда-либо было в этой жизни. You feel better than you've ever felt in this life. Вы чувствуете себя лучше, чем вы когда-либо чувствовали себя в этой жизни. And you look at yourself and you're just glowing and radiant with light. И вы смотрите на самого себя, и вы видите, как вы светитесь буквально светом белым. Maybe you're an old man when you die, but now you feel young, you look great. Может быть, вы были старым человеком, когда вы умерли, но сейчас вы видите себя молодым, и вы выглядите отлично. And many things you never quite understood are now very clear to you. И многое, что вы никогда не могли понять, сейчас стало ясным. And these things bring a smile to your face. И это все приносит улыбку на ваше лицо. Yes, you say to yourself, there is life after death. Да, вы говорите, жизнь после смерти существует. Yes, you say, I did not believe in vain. Да, вы говорите, я веровал не напрасно. And you're just excited, and now you're realizing that you're in this whole spiritual realm. И вы в восхищении понимаете, что вы находитесь в духовной реальности. And immediately you begin to think of heaven. И вы немедленно начинаете думать о небесах. And place you've always believed in, but you've never seen before. Место, в которое вы всегда верили, но вы никогда его не видели. You have now crossed the river of death. И вы теперь уже пересекли эту реку смерти. And now that you have died, you are now ascending into glory. И сейчас, когда вы умерли, вы восхищаетесь в славу. And you just know that everything is going to be all right forever. И вы знаете, что все теперь будет благополучно навечно. Yes. Every believer dies. Да, каждый верующий умирает. And when they die, they go to heaven. И когда они умирают, они идут на небеса. But that is not all. Но это не все. You will also have angels as guides. Вы также будете иметь ангелов как ваших гидов. Now, we don't know this for certain, but if you look at verse 22, it says Lazarus was carried away by the angels. Мы не знаем точно, как это работает, но здесь написано, что Лазарь был отнесен ангелами. We can't know for certain whether this means that every single believer that dies has an angelic escort, but it very well could be. Мы не знаем точно, является ли это правдой для каждого верующего человека, что каждый верующий, умирая, имеет этот escort. Корт ангельский, но вполне возможно, что это так. Hebrews chapter 1 verse 14 does tell us. Евреям 1:14 говорит нам, that all angels are ministering spirits sent out to render service for the sake of those who inherit salvation. Что все ангелы являются служебными духами, которые посланы для тех, кто наследует спасение. God's word says there are thousands upon thousands and myriads upon myriads of angels. И Божье слово говорит, что есть тысячи тысяч и мириады, мириадов ангелов. Yeah, we see them in the Bible serving the saints, rescuing them, helping them. Мы видим в Библии, как они служат святым, они спасают их, они помогают им. We see them in Jesus' parables doing things at the end of the age. Мы видим в притчах Иисуса Христа, когда они делают определенные вещи в конце веков. Think about this. All angels are always ministering to believers. Подумайте только об этом, что все эти ангелы, они всегда служат, постоянно служат верующим. And that's enough to make us blush, isn't it? Это уже достаточно, чтобы нас привести в смущение, не to так think ли? That you have angels watching you. Думаете ли, что ангелы сейчас наблюдают за вами? Maybe angels overseeing your life. Может быть, ангелы, они наблюдают за вашей жизнью. Jesus, speaking of believers as little ones, said this in Matthew chapter 18, verse 10. Иисус говорит о верующих, как о младших или меньших. Матфея 9 глава 10 стих. He said, see 18 глава 10 стих. He said, see to it that you do not despise one of these little ones, for I say to you that their angels in heaven continually see the face of my Father who is in heaven. Смотрите, не презирайте ни одного из малых этих, ибо говорю вам, что ангелы их на небесах всегда видят лицо Отца моего небесного. This text may tell us that every believer has an angel, at least one of them assigned to them. Этот текст говорит нам, что у каждого верующего есть ангел, который во всяком случае как минимум один, который приписан к нему. And imagine talking with angels.
Представьте себе разговор с ангелом. Imagine dying and all of a sudden you're talking with angels who have known you all of your life. Представьте себе, когда вы умерли, вы разговариваете с ангелом, который знает всю вашу жизнь. And imagine them asking you, how come you kept sinning? Представьте себе, он спрашивает вас, как ты мог продолжать грешить? And you're saying, I'm not quite sure. И вы говорите, я вообще-то не совсем понимаю. It doesn't seem to make much sense now that I'm in glory. Сейчас я уже вообще не могу этого понять, когда я во славе. But when I was on earth, I often did. I really don't know why. Когда я был на земле, я часто грешил, и я даже не могу знать почему. And you're going to have conversations with angels. И у вас будут разговоры с ангелами. And imagine just what it would be like to have these angels there ministering to you even when you're in heaven. Представьте себе, как эти ангелы, они будут продолжать служить вам даже тогда, когда вы будете на небесах. To maybe meet that angel who was assigned to you that watched you all of your life. Возможно, вы встретите того ангела, который был приписан к вам и наблюдал за вами всю вашу жизнь. It is very likely you will have angels as your guides. Вполне возможно, что у вас будут ангелы гидами. But that is not all. Но это не все. You will be exalted for your humility on earth. Вы будете превознесены, возвышены за ваше смирение здесь на земле. You know there are only two things we can take with us to heaven. Вы знаете, что только две вещи мы можем взять с собой на небеса. People we lead to the Lord. Людей, которых мы привели ко Христу. And godly character. И божественный характер. Those are the only two things that make it into heaven. Это единственные вещи, которые они пропускаются в небо. Look at verse 22 again. Посмотрите на 22 стих. And notice here that Lazarus was carried to Abraham's bosom. Заметьте, что здесь написано, что Лазарь был отнесен на лоно Авраамова. Somebody asks, you mean Abraham, the father of faith? Кто-то может спросить, это Авраам, отец верующих? You mean Abraham, the one who left all to follow God? Вы имеете в виду Авраам, который все оставил для того, чтобы следовать за Богом? Do you mean Abraham, the one who lifted up his knife to slay his only son? Вы имеете в виду того Авраама, который поднял нож для того, чтобы принести в жертву своего сына? Do you mean the Abraham that God made an everlasting covenant with? Вы имеете в виду того Авраама, с кем Бог заключил вечный завет? Yes, да. That very same Abraham. Да, именно тот Авраам. And somebody says, look, there is Lazarus, the beggar, next to Abraham. И кто-то скажет, посмотри, вот здесь Лазарь, этот нищий, он рядом с Авраамом. On earth, Lazarus was nothing. На земле Лазарь был ничем. But now he is exalted and sitting next to Abraham. Но сейчас он поднят, и он сидит рядом с Авраамом. And why does he get to sit next to Abraham? И почему он сидит рядом с Авраамом? Because he was rich. Потому что он был богат. Because he was strong. Или потому что он был сильный. Because he achieved great things for God. Или потому что он достиг великих дел для Бога. No, then why? Нет, ну почему тогда же? Because he humbled himself before the Lord. Потому что он смирил себя перед Господом. Because he repented of his sins. Потому что он покаялся в своих грехах. Because he placed his faith in the Messiah, the Lord Jesus Christ. Потому что он доверил свою веру, вложил свою веру в Мессию, Господа Иисуса Христа. Jesus said to the Pharisees in Matthew 23:12. Иисус говорит фарисеям, Матфея 23 глава, 12 стих. Whoever humbles himself will be exalted. Всякий, унижающий себя, возвышен будет. Peter says in 1 Peter chapter 5, verse 6. Петр говорит в 1 Петра 5 глава 6 стих. Therefore humble yourselves under the mighty hand of God that he may exalt you at the proper time. Смирите себя под крепкую руку Божию, и он вознесет вас в свое время. Have you struggled to humble yourself in this life? Имели ли вы трудности с тем, чтобы смирять себя в этой жизни? Have you labored to put your pride to death? Трудились ли вы над тем, чтобы умерщвлять свою гордость? Have you chosen to let others walk over you? И избирали ли вы ситуации, чтобы позволять другим идти по вам? Have you turned the other cheek and gone the extra mile? Подставляли вы свою вторую щеку и шли вы вторую миль? Have you said nothing in your defense at times? Не защищались ли вы тогда, когда хотелось? Have you borne the blame because of what somebody else did?
Несли ли вы на себе вину за то, что сделал кто-то? Have you given glory to God rather than take the credit for yourself? Воздали ли вы славу Богу вместо того, чтобы себе приписывать достоинство? If you have done these things, prepare to be exalted. Если вы делали это, приготовьтесь к тому, чтобы быть возвышенным. Prepare to have Jesus said, I want you to walk past these earthly kings. Приготовьтесь к тому, чтобы Господь сказал вам, я хочу, чтобы ты прошел дальше, чем все эти земные вещи. Walk past these mighty men and these men that the world thought were great. Чтобы ты прошел мимо этих великих людей, которые думали здесь на земле, что они великие. And sit here next to me. И сядь здесь рядом со мной. Do you see that faithful housewife in your mind? Видите ли вы в своем разуме эту верную домохозяйку? God has given her a role, and probably a lot of people don't even know who she is. Бог дал ей роль, и, возможно, многие люди даже не знают, кем она является. She has stayed at home and cooked and cleaned. Она стояла, она была дома, и она готовила и чистила, убирала. She has changed diapers and scrubbed floors. Она меняла пеленки, и она чистила пол. And now see her sitting next to the King of Kings. И теперь она сидит рядом с царем. Jesus says some words in Revelation chapter 3, verse 21, which are hard to believe. Иисус сказал слова в Откровении, 3 глава, 21 стих, слова, которым трудно поверить. They are words that are so wonderful and so incredible. Это настолько чудесные и невероятные слова, что им трудно поверить. He says, "He who overcomes, I will grant him to sit down with me on my throne, as I also overcame and sat down with my Father." On his throne. Он говорит, побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с отцом моим на престоле его. Picture yourself, if you dare, sitting on Jesus's throne. Представьте себе, если у вас есть на это смелость, представьте себя сидящим на троне Иисуса. There you are, sitting next to the Lord of glory. Вот здесь вы сидите рядом с Господином славы. Even though you know you're a great sinner. Даже тогда, когда вы знаете, что вы великий грешник. Even though you know you're unworthy and you don't deserve to be there. И вы знаете, что вы недостоин, и вы не заслужили, чтобы быть там. But Jesus says, in heaven you will be exalted. Но Иисус говорит, на небесах вы будете возвышены. But that is not all. Но это не все. You will enjoy fellowship with the saints in heaven. Вы будете наслаждаться общением со святыми в небесах. Look one more time at verse 22. Посмотрите еще раз на 22 стих. Notice Lazarus was carried away to Abraham, another believer. Заметьте, что Лазаря отнесли к Аврааму, еще другому верующему. In heaven you will have fellowship with other believers. В небесах у вас будет общение с другими верующими. You know, some people say, well, in heaven we won't remember anything. Люди некоторые говорят, на небесах мы ничего не будем помнить. Some people have the idea that our brains are going to get erased and we'll just be up there having to learn everything new for the first time. Некоторые люди говорят, что в наш мозг, в нем все будет стерто, и поэтому нам все придется учиться заново, как будто в первый раз. Well, that's what Satan wants you to think. Это то, что сатана хочет, чтобы But вы that's думали. Not true. Но это не так. You will recognize your husband, your wife and friends in heaven. Вы узнаете вашего мужа, вашу жену, ваших друзей на небесах. You will recognize the great saints that you have read about in the Bible. Вы узнаете великих святых, о которых вы читали в Библии. You will remember who those people are. You will recognize the great people you've read about in different books and biographies. Вы узнаете великих людей, о которых вы читали в хороших книгах и биографиях. We saw that earlier when Abraham tells the rich man, "Child, remember." Мы видели это ранее, когда Авраам говорит к богачу, он говорит, «Сын мой, вспомни». You will remember that wife or husband who died and went to heaven before you. Вы будете помнить те мужа или жену, которые умерли и ушли на небеса ранее вас. Maybe you lost one of your children or a dear friend. Может быть, вы потеряли своего ребенка и какого-то дорогого друга. And you will see them in glory. Вы увидите их во славе. I was talking to my wife about this the Я говорил со своей женой об этом. I said, you know, when I get to heaven, you're not going to be my wife anymore.
Я говорил, когда я побуду на небесах, ты не будешь моей женой больше. You'll just be my sister in Christ. Ты будешь моя сестру, моей сестрой во Христе. And then I turned to my son and said, and you're not going to be just my son anymore. You're going to be my brother in я Christ. Я повернулся к моему сыну и сказал, ты не будешь больше моим сыном, ты будешь моим братом во Христе. Have you ever sat around and talked to people about their testimony and how they came to the Lord? Вам приходилось когда-то разговаривать с людьми о их свидетельствах, как они пришли ко Христу? Это очень интересно узнать о том, как каждый человек пришел ко Христу. И вы будете способны делать это, заниматься этим со всеми людьми, которые будут на небесах. И у вас никогда не кончится время. Вы можете миллион лет с каждым человеком потратить, и это будет окей. Charles Spurgeon in a sermon entitled Christ's Triumphant Thought of What It Would Be Like to See Believers in Heaven. Чарльз Спержен говорил в одной проповеди о Христе-триумфаторе, как это будет там на небесах, когда мы будем видеть верующих. He says, I see a mass of people streaming in. Он говорит, я вижу массу людей, которые текут сюда. And he says, the apostles are the first to arrive in one huge fellowship singing praises to the Lord. Он говорит, апостолы первые идут в этой массе, и здесь большое это общение, прославляющее Господа. Then behind them, those who died for their faith. Сразу за ними те, кто умер за их за свою веру. Those of whom the world was not worthy. Те, кого мир весь был недостойным. He says, I see the mighty preachers like Luther and Calvin. Он говорит, я вижу могущественных проповедников, как Лютер и Кальвин. I see a number that no man can count following behind them. И я вижу число, которое никто не может посчитать, которое следует за ними. I see a mighty ocean of believers. Я вижу могущественный океан верующих. People who place their faith in Jesus Christ. Люди, которые доверили себя Иисусу Христу. And you see that every soldier of Christ is a trophy of His grace. И вы видите, как каждый солдат Иисуса Христа является трофеем Его благодати. And has victory over death and hell. И имеет победу над смертью и адом. Do not doubt it. You will remember your loved ones in heaven. Не сомневайтесь, вы будете помнить ваших любимых в небесах. You will have sweet fellowship with other believers forever. Вот будет сладкое общение с другими верующими навечно. But that is not all. Но это не все. There's more. Есть еще что-то. You will be comforted. Вы будете утешены. Look towards the end of verse 25. Посмотрите на 25 стих. Abraham tells the rich man he has already received all the good he will ever receive. Авраам говорит к этому богачу, что он уже получил на земле все доброе. And then he says, and likewise Lazarus bad things, but now he is being comforted here. И он продолжает и говорит, а Лазарь на земле получил злое, но ныне же здесь он утешается. Believer, is your life a burden here? Верующий, является ли ваша жизнь сложной здесь? Are you bowed down with troubles and cares? Прогибаетесь ли вы под весом трудностей и забот? Do you ever feel like Lot and your just soul is tormented by the wickedness of this world? Чувствовали ли вы когда-либо себя как Лот, чья душа она была мучена, когда вы мучитесь праведной душой? Are you struggling financially? Или вы имеете финансовые трудности? Do you have relationships that are painful and causing you grief? Имеете ли вы взаимоотношения, которые болезненные, и они приводят вас к печали? Maybe you're suffering from sickness or old age. Может быть, вы страдаете от болезни или от пожилого возраста? Be of good cheer, for soon you will be comforted forever. Возрадуйтесь, скоро вы утешитесь навеки. You will never be sick again. Вы никогда не будете больны больше. You will never be hungry again. Вы никогда не будете You'll never be troubled in body or soul again. Вы никогда не будете переживать трудности в теле или в душе. You have peace and rest forever and ever. У вас будет мир и покой, отдых навсегда и навсегда. But that is not all. Но это не все. You will be protected from evil and sin. Вы будете защищены от зла и греха. You know, in this world, the godly are often persecuted. Вы знаете, в этом мире благочестивые часто переживают преследование. They are often oppressed by those who are rich and powerful.
они часто находятся под давлением тех, кто богат и могуществен. And this is what Abraham is referring to in verse 25. Это то, о чем Авраам говорит в 25 стихе. And he says, during your life you received good things, and likewise Lazarus bad things. Он говорит, во время твоей жизни ты получил доброе, а Лазарь злое. Yeah, the rich man did have some power. Да, действительно, богатый человек имел какую-то власть. He did have wealth. Он имел любовь. He did have control of some things. У него был контроль над вещами. And you know what? The psalmist speaks of this in Psalm 73. Знаете, псалмопевец говорит об этом в 72-м псалме. The psalmist looks around in Psalm 73 and he sees the prosperity of the wicked and it bothers him. Он смотрит вокруг и он видит благополучие нечестивых, и это приводит его в смущение. And this is what he says, starting in verse 2 of Psalm 73. И вот что он говорит во втором стихе. But as for me, my feet came close to stumbling, my steps almost slipped. А я едва не пошатнулись ноги мои, едва не поскользнулись стопы мои. For I was envious of the arrogant as I saw the prosperity of the wicked. Я позавидовал безумным, видя благоденствие нечестивых. For there are no pains in their death and their body is fat. Ибо нет им страданий до смерти их и крепки силы их. They're not in trouble like other men, nor are they plagued like mankind. На работе человеческой нет их, и с прочими людьми не подвергаются ударам. Therefore, pride is their necklace, the garment of violence covers them. Оттого гордость, как ожерелье, обложила их, и дерзость, как наряд, одевает их. Their eye bulges from fatness, and the imaginations of their heart run riot. Выкатились глаза от жира их. От жира глаза их и бродят помыслы в сердце. They mock and wickedly speak of oppression. They speak from on high. Над всем издеваются, злобно разглашают клевету, говорят свысока. They have set their mouth against the heavens, and their tongue parades through the earth. Поднимают к небесам уста свои, и язык их расхаживает по земле. And here we see that the psalmist is just exasperated. Мы видим здесь псалмопевца, который дошел до грани. He sees the wicked, and they're just flourishing on the earth. Он видит нечестивых, и они просто расцветают здесь на земле. And maybe that's what you see. Может быть, это то, что вы видите. You see all the rich and famous, but they're not godly. Вы видите всех богатых и известных людей, но они не отличаются благочестием. As a matter of fact, you see some of the most godly people suffering. И вы в действительности видите наиболее благочестивых людей, страдающими чаще всего. And maybe that tempts you to stumble. И может быть, это служит вам преткновением. Maybe it tempts you to doubt God. И может быть, вы даже сомневаетесь в Боге. It's how the psalmist felt. И это так, как этот псалмопевец ощущал себя. He says in verses 13 and 14, with despair, surely in vain I have kept my heart pure and washed my hands in innocence. Он говорит в 13 и 14 стихах, не напрасно ли я очищал руки мои и омывал в невинности сердце мое. So he says, for I have been stricken all day long and chastened every morning. И подвергал себя ранам всякий день и обличениям всякое утро. He's saying, God, what is going on here? I'm trying to do what's right and I'm suffering for it. Он говорит, Бог, что происходит здесь? Я пытаюсь сделать все то, что правильно, я страдаю за это. And he says, the wicked, they don't even want to please you, and they're doing fine. И он говорит, а эти нечестивые, они даже не пытаются угодить тебе, и они чувствуют себя нормально. Have you done what is right and suffered for it? Делали вы то, что правильно, и потом несли за это страдания? Have you ever wondered if following Christ is worth it? Вы когда-либо подвергали сомнению, что следование за Иисусом Христом действительно стоит того? Have you ever thought that maybe this is all a mistake and I shouldn't be following Christ? Может быть, вы когда-то думали, может быть, это ошибка, и мне не нужно было следовать за Христом? The psalmist had all these same thoughts until something happened. Псалмопевец имел те же самые мысли до того момента, пока что-то случилось. And he tells us what that is, starting in verse 17. И он объясняет нам, что это в 17 стихе. He says, until I came into the sanctuary of God and I perceive their end. Он говорит, доколе не вошел я во святилище Божие и не уразумел конца их. He says, surely you set them in slippery places, you cast them down to destruction. Он говорит, действительно, ты поставил их на скользких путях и ты низвергаешь их в пропасти. He says, how they are destroyed in a moment, they are utterly swept away by sudden terrors. Он говорит, как в один момент они пришли в разорение, исчезли и погибли от ужасов. He says, like a dream when one makes, O Lord, when aroused, you will despise their form. Он говорит, как по пробуждении исчезает сновидение, так ты, Господи, уничтожишь их
пробудив. He says, when my heart was embittered and I was pierced within, then I was senseless and ignorant. I was like a beast before you. Он говорит, когда кипело сердце мое, терзалась внутренность моя, тогда я был невежда и не разумел, как скот был перед тобою. But he says, nevertheless, I am continually with you, and I have taken hold of your right hand, and with your counsel you will guide me, and afterwards receive me into glory. И он продолжает, но я всегда с тобою, ты держишь меня за правую руку, ты руководишь меня советом твоим, и потом примешь меня в славу. He says, who have I in heaven but you, and besides you I desire nothing on earth. Он говорит, кто мне на небе, и с тобою ничего не хочу на земле. He says, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Он говорит, моя плоть и мое сердце изнемогают, но Бог твердыня сердца моего и часть моя вовек. He says, for behold, those who are far away from you will perish, but you have destroyed all those who are unfaithful to you. Он говорит, ибо вот удаляющие себя от тебя погибнут, ты истребляешь всякого отступающего от тебя. But he says, the nearness of God is my good, and I have made the Lord my God, my refuge, that I may tell of all your works. А мне благо приближаться к Богу, на Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела твои. Satan is going to come to you and he's going to say, this Christianity thing is not worth it. Сатана, скорее всего, подойдет к вам и скажет, ты знаешь, все это дело христианства, оно не стоит того. He's going to say, look at all these other people who don't know Christ, look how well they're doing. Он скажет вам, посмотри на всех этих людей, которые не знают Христа, посмотри, как они хорошо живут. He's going to say, they're lying, they're cheating, they're stealing, and they're doing fine. Он говорит, смотри, они обманывают, они друг другу не верны, они воруют, и они прекрасно живут. And he says, but you, you're trying to be, you know, a follower of Jesus, and you're suffering for it. Он говорит, но ты пытаешься быть последователем Христа, и ты страдаешь от этого. And that's how Satan is going to tempt you. Именно так сатана будет искушать вас. But all you need to do is do what the psalmist did. Но все, что вам нужно делать то, что псалмопевец говорит. All you need to do is remember our parable. Все, что вам нужно делать, это помнить эту притчу. The rich man had to call out, requesting that Abraham help him in hell. Когда этот богач, он позвал, он попросил, чтобы Лазарь пришел и помог ему. But he received no help. Но он не получил помощи. But Abraham, но Авраам, who trusted in the Lord, was in heaven. Авраам, который уповал на Господа, который на небесах. And the poor man Lazarus, who trusted in the Lord, was in heaven. И этот бедный человек Лазарь, который был как он, тоже уповающим на Господа. And so they were experiencing glory. Они переживали славу. Now look at verse 26. Посмотрите 26 стих. Abraham replies to the rich man's request. Авраам отвечает на эту просьбу богача. The rich man wants Lazarus to come over and minister to him. Этот богач, он просит, чтобы Лазарь пришел и послужил ему. But he says, between us and you there is a great chasm fixed, so that those who wish to come over from here to you will not be able, that none may cross over from there to us. Но Авраам говорит, между нами и вами утверждена великая пропасть, так что хотящие перейти отсюда к вам не могут, так же и оттуда к нам не переходят. That huge yawning gulf, that chasm is serves several purposes. Это большая пропасть, она служит нескольким целям. It keeps the wicked in hell. Она держит злых или нечестивых в аду. But it also protects the righteous in heaven. Она также защищает праведников на небесах. You don't need to worry about being attacked or robbed in heaven. Вам не нужно беспокоиться о том, что вас атакуют или ограбят. No evil will ever harm you again in heaven. Никогда зло не причинит вам какого-то ущерба на небесах. The apostle John speaks of this in Revelation chapter 22, verses 14 and 15. Апостол Иоанн говорит об этом в книге Откровения, 2 глава, 14 и 15 стихи. He says this, starting in verse 14, blessed are those who wash their robes so that they may have the right to the tree of life and may enter by the gates into the city. Outside are the dogs and the sorcerers and the immoral persons and the murderers and the idolaters and everyone who loves and practices lying. 22 глава, 14 стих. Блаженны те, которые соблюдают заповеди твои, чтобы иметь им право на дерево жизни и войти в город воротами, а вне псы и чародеи, и любодеи, и убийцы, и идолослужители, и всякие любящие и делающие неправду. Here John describes heaven as a place that has no evil inside.
sky. Иоанн описывает здесь небо как место, в котором совершенно нет зла. It's as if all the evil is outside the gates. Здесь сказано, что все зло, оно вне ворот. And this teaches us a couple things. Это учит нас о двух вещах. First, you are saved from every evil from without. Прежде всего, вы спасены от всякого зла, которое извне. No one's going to be able to harm you. Никто не будет способен причинить вам урон. But you're also protected from evils within. Но кроме того, вы защищены от зла внутри. We all know that we're sinners. Мы все знаем, что мы грешники. We all know that sometimes we're reading our Bibles and praying, and we even have wicked thoughts. И мы знаем, что иногда, когда мы читаем Библию, у нас какие-то плохие мысли возникают. Every day we struggle with our thoughts and our wicked hearts. Каждый день мы имеем эту трудность борьбы с нашими мыслями и нашими злыми сердцами. But when we get to heaven, we won't have to worry about that. Мы попадем на небеса, нам уже не нужно об этом беспокоиться. Imagine what it would be like to never crave evil again. Представьте себе, как это будет, когда вы никогда не будете хотеть чего-то плохого. Imagine being free from sin's power and sin's presence. Представьте себе иметь эту свободу от силы и присутствия греха. Imagine never having an evil, selfish thought ever again. Представьте себе никогда не иметь больше злой, самолюбивой мысли. You are released totally from the eternal consequences of sin. Вы освобождены полностью от всех вечных последствий греха. And in this life, though it's true, we still have to battle our own sin. И хотя в этой жизни это правда, нам приходится бороться с нашим грехом. You have to battle sin and temptation and your own sin-cursed flesh. Вам приходится бороться с грехом и искушениями в вашей собственной плоти. Think of those sins you've confessed with the Lord, to the Lord over and over again. Вспомните о тех вещах, которые вы исповедуете перед Господом снова и снова. Maybe those sins that you have confessed so many times, you're almost ashamed to confess them again because you've talked to Him, to the Lord about them so many times. Может быть, это то, о чем вы уже стесняетесь даже Господу сказать, потому что вы так много о Нем об этом говорили Ему. All those sins will be gone forever. Все эти грехи, они будут удалены от вас навечно. The Apostle Paul spoke of the deliverance we will have in Romans chapter 7 verses 24 and 25. Апостол Павел говорил о освобождении, которое мы будем иметь в Римлянам, глава 4, 7 глава, 24 и 25 стихе. He speaks of what it will be like when we are finally freed from our sin-cursed bodies. Он говорит, как это будет ощущаться, когда мы действительно будем освобождены от этих тел, которые прокляты грехом. He says, wretched man that I am, who will set me free from this body of death? Thanks be to God through Jesus Christ our Lord. Он говорит, бедный я человек, кто избавит меня от этого тела смерти? Благодарю Бога моего Иисусом Христом Господом нашим. At that time there was a certain tribe of people. В то время было определенное племя людей. And they had an interesting way of exercising capital punishment on murderers. И они имели очень интересный такой способ, как они казнили людей, которые преступников. If somebody murdered somebody, если кто-то убил кого-то, they would take that person and they would try him. Они возьмут убийцу, и они подвергнут его суду. And if he was found guilty, then they would lash the corpse of the person that he killed to him. И если этот человек будет найден виновным, то тогда они привязывали труп умершего человека к убийце. So that the person would be face to face and nose to nose and mouth to mouth. Так что этот человек будет лицом к лицу и нос к носу и уста к устам. They would be lashed arm to arm and legs to legs. И руки к рукам и ноги к ногам. And so the murderer would be lashed to their own victim. Таким образом, убийца, он привязывался, его привязывали к его жертве. And soon that corpse would begin to decay. И вскоре этот труп начал разлагаться. And they would begin to breathe in the decaying body. И они начинают дышать, вдыхать вот это тело разлагающееся. And then the murdered person would kill the murderer. И потом вот этот убитый человек убивает убийцу. And this is what Paul is speaking of when he speaks of the body of death.
И это то, о чем Павел говорит здесь, когда он говорит о теле смерти. To him his sin-cursed flesh is like a body that is lashed to him and decaying. Для него это проклятая грехом плоть, она представляет собой или подобна вот этому телу мертвому, которое привязано. He can't get rid of it, and he knows it's going to kill him. И он не может освободиться от нее, и он знает, что она убьет его. And so he cries out, "Wretched man that I am, who's going to deliver me from this corpse?" Поэтому он взывает: "Бедный я человек, кто избавит меня от этого трупа?" But notice he gives an answer. Но заметьте, он дает ответ. He says, "Thanks be to the Lord Jesus Christ." Он говорит: "Благодарение Господу Иисусу Христу." Yes, he understands that his hope is in Christ. Он понимает, что его упование во Христе. Because not only when we die will God give us a temporary body to dwell in. Потому что не только тогда, когда мы умрем, Бог дает нам дает нам тело, в котором жить. But at the resurrection, he will give us a glorified body. Но в момент воскресения он даст нам прославленное тело. He speaks of this in 1 Corinthians chapter 15, verses 53 to 57. Он говорит об этом в 1 Коринфянам 15 глава, с 53 по 57 стихи. He says in 1 Corinthians 15, verse 53, "For this perishable must put on the imperishable, and this mortal must put on immortality." Он говорит: "Ибо нетленному этому надлежит облечься, в тленному этому надлежит облечься в нетлении, и смертному этому облечься в бессмертие." He says, "But when this perishable would have put on imperishable, and this mortal would have put on immortality, then will come about the saying that is written, 'Death is swallowed up in victory.'" Когда же тленное это облечется в нетление, и смертное это облечется в бессмертие, тогда сбудется слово написанное: "Поглощена смерть победою." He says, "O death, where is your victory? O death, where is your sting?" Он говорит: "О смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа?" He says, "The sting of death is sin, and the power of sin is the law." Жало же смерти — грех, и сила греха — закон. But then he says, "Thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ." Но потом он говорит: "Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом." Again, it goes back to Jesus. И опять он возвращается назад к Иисусу. Your fleshly body is Satan's target. Ваше физическое тело является целью сатаны. Our bodies are sin cursed and they're slowly dying. Наши тела, они прокляты грехом, и они постепенно умирают. They crave pleasure, even if it means sinning against God. Они жаждут удовольствия, даже тогда, когда это означает согрешить против Бога. And Satan knows this. И сатана знает это. And these sinful cravings we have just cling to us all the time. Эти греховные желания, они прилипляются к нам все время. But when we die, we leave our sin-cursed body behind. Но когда мы умираем, мы оставляем эти проклятые грехом тела за нами. And when it's resurrected, it's no longer sin-cursed. И когда оно воскрешено, оно уже не будет иметь на себе проклятие греха. And we are perfectly whole. И мы будем абсолютно совершенны. And then there's one more reality I want to talk about. И еще есть одна реальность, о которой я хотел поговорить. This one isn't in the passage. Это о ней нет здесь в этом тексте. I can't really show you a verse for this one. Я вам не могу показать текст для этого. I mean, it's in the Bible, but it's not in our passage. Да, в Библии есть об этом сказано, но не в этом тексте. But you can't leave this one out. Но вы не можете не говорить об этом. Believer, you will see Jesus. Верующий, вы увидите Иисуса. Job, in the oldest book of the Bible, speaks of death with great hope. Hope and anticipation. Иов, в самой старой книге Библии, он говорит с великим ожиданием. He says this in Job chapter 19, verses 25 to 27. Он говорит об этом в книге Иова, 19 глава, 25-27 стих. He says this: "As for me, I know that my Redeemer lives, and at last he will take his stand on the earth." А я знаю, Искупитель мой жив, и Он в последний день восставит из праха распадающую кожу мою. He says, "Even after my skin is destroyed, yet from my flesh I shall see God." И я во плоти моей узрю Бога. He says, "I myself shall behold, whom my eyes will see and not another. My heart faints within me." Он говорит: "Я узрю его сам, мои глаза, не глаза другого увидят его." Job says, "I know this, I have a Redeemer."
Иов говорит, я знаю точно, у меня есть Искупитель. And when I die, I'm gonna see him. И когда я умру, я увижу его. And it's so wonderful to think about, it makes me want to faint. Это настолько прекрасно, что когда я думаю об этом, я теряю сознание. And you know what? Job didn't know very much. И вы знаете, Иов не знал так много. It's not like he had the New Testament. У него не было Нового Завета. It's not that he had most of the Bible. У него не было даже большей части Библии. Probably all he knew is that God gave a promise to Adam and Eve. Возможно, все, что он знал, что Бог дал обетование Адаму и Еве. That the woman's seed would crush the serpent's head. Что семя жены однажды поразит голову змея. But he knew a redeemer was coming. Но он знал, что Искупитель грядет. And he placed his faith in that redeemer. И он свою веру он положил, он доверился Искупителю. He believed in life after death. Он верил в жизнь после смерти. And he longed to be with the Lord. И он стремился к тому, чтобы быть с Господом. Believer, do you feel that way? Верующий, вы чувствуете себя так? Do you long to be with the Lord? Вы стремитесь быть с Господом? Every time when you go to a funeral, do you just long to die and be with Jesus? Каждый раз, когда вы идете на похороны, если у вас желание умереть и быть со Христом, do you just kind of feel envious of those who get to see the Lord? Чувствуете ли вы в себе зависть к тем, кто уже увидел Господа? This is what John says in 1 John chapter 3 verse 2. Слушайте, что Иоанн говорит в 1 Иоанна 3 глава 2 стих. Speaking of believers, he says, "Beloved, now we are the children of God, and it has not appeared as yet what we shall be. We know that when he appears, we will be like him, because we will see him just as he is." Обращаясь к верующим, он говорит, возлюбленные, мы теперь дети Божии, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны ему, потому что увидим его, как он есть. There was a little girl who was born blind. Одна девочка, которая родилась слепой. And after an examination, the doctor said, I might be able to get her to be able to see. И после того, как врач проверил ее, он сказал, я, возможно, смогу помочь ей, чтобы она видела. And so they performed a very difficult operation on her eyes. И они сделали очень трудную операцию, сложную операцию на ее глазах. And they had to cover her eyes for a long time while she healed up. И они закрыли ее глаза, чтобы глаза там, вся эта рана исцелилась. And minutes before they took off the bandages, the doctor asked her a question. И минуты до того, как они сняли с нее с повязку, доктор задал ей вопрос. He asked her who she would like to see first. Он спросил ее, кого ты хочешь увидеть первой? Contrary to what he expected, the little girl said, I want to see the man who helped me see. Неожиданно она сказала, или напротив того, что ожидалось бы, она сказала, я хочу увидеть того, кто помог мне видеть. Believer, do you want to see the man who helped you see? Верующий, хотите ли вы увидеть того, кто помог вам видеть? The one who transferred you from the kingdom of darkness to the kingdom of his beloved son. Того, кто перевел вас из царства тьмы в царство света. Can you imagine what it will be like to see Jesus? Можете ли вы представить себе, как это будет, когда мы будем видеть I mean, I just picture yourself. You just got to heaven, and you get to see Jesus. Представьте себе только эту картину. Вы попали на небеса, и вам удается увидеть Иисуса. Maybe the angels take you to some grand court in heaven. Может быть, ангелы обеспечили вам такое прекрасное место там на небесах, привели туда. The saints of all the angels, и вы видите святые и всех ангелов. And you see all of the believers and all the angels, and they're all crowded around, and then you see one who is full of glory. Вы видите всех верующих со всех веков и ангелов вокруг них, и затем вы видите того, кто переполнен славой. And Jesus begins to walk towards you. И Иисус начинает идти к вам. Have you ever thought about that moment? Думали ли вы когда-либо об этом? What are you gonna do? Что вы будете делать тогда? Are you just, I mean, I, when I think about it, I just want to like fall down on the ground. Когда я думаю об этом, мне кажется, что я просто упаду на землю. I know how many times I have sinned. Я знаю, как много раз я согрешил. I know how many times I have willfully done what is wrong. Я знаю, как много раз я сделал то, что было неправильно. And yet God has saved me by His grace. И тем не менее, Бог спас вас
своей милости. And imagine Jesus approaching you and you approaching Jesus and you get to see him face to face. И представьте себе, Иисус подходит к вам, и вы приближаетесь к нему, и вы увидите его лицом к лицу. You get to see what he really looks like. И вы будете видеть, как он выглядит. And he's a man and he's a person just like we are. И он человек, он личность точно так же, как и мы. And maybe you begin to kneel down and he says, "No, friend." И может быть, вы начинаете склонять колени, но он говорит: «Нет, друг». My word says you shall stand in my presence blameless with great joy. Моё слово говорит, ты будешь стоять в моём присутствии невинным с великой радостью. And he maybe reaches out his arms and just holds you. И возможно, он протянет руки, просто свои руки и будет держать вас. Oh, I want that. О, я как я хочу это. Do you want that? Хотите ли вы этого? That's for everyone who knows the Lord. Это для всех, кто знает Господа. A lot of times we have this idea that Jesus is going to be 300 feet tall in heaven. Очень часто у людей есть эта идея, что Иисус Христос будет 100-метровым высотой. When Jesus became a man, he's always going to be a man. Помните следующее: когда Иисус стал человеком, он всегда будет человеком. For all eternity, we'll see Jesus the man. На всю вечность мы будем видеть Иисуса как человека. We'll be able to see his nail-pierced hands and feet. Мы будем способны видеть его пронзенные руки и ноги. We'll be able to see the physical marks of his suffering for us for all eternity. Мы будем способными видеть физические знаки о его страдании за нас на всей вечности. And we will love him. И мы будем любить его. And he will love us. И он будет любить нас. In heaven forever. На небесах вечно. D.L. Moody said, "When I get to heaven, I want to sit down and look at Jesus for 1,000 years." D.L. Moody сказал, когда я попаду на небеса, я сяду и я буду смотреть на Иисуса на протяжении 1,000 лет. And he says, "And after that, I'm going to say, 'Where's Paul?'" И после этого я скажу, где Павел? The psalmist writes in Psalm 73, verse 25. Псалмопевец говорит в 72-м псалме 25 стих. He says, "Who have I in heaven but you?" Кто мне на небе? And besides you, I desire nothing on earth. И с тобою ничего не хочу на земле. Believer, what is the application of all this? Верующие, в чем является практическое применение? Obviously, it's to give us hope. Действительно, для того, чтобы дать нам надежду. Obviously, it's to give us encouragement. Очевидно, ободрить нас. But I think the first application is possibly for you who don't know Christ. Но я думаю, что самое первое применение этих истин должно касаться тех, кто не знает Иисуса. If those sermons on hell didn't scare you to Jesus, maybe heaven will draw you to him. Если эти проповеди об аде, они не испугали вас достаточно, чтобы приблизить к Иисусу, может быть, эти проповеди о небе привлекут вас к нему. Soon your life is going to be over. Когда-то ваша жизнь закончится. Are you going to trade a little bit of pleasure for eternal pain? Готовы ли вы поменять вот это небольшое удовольствие и вечное на вечную муку? Or are you going to trade a little bit of pain for eternal glory? Или же вы готовы поменять небольшое страдание на вечную славу? Some of you have Satan for your captain. Некоторые из вас имеют дьявола своим капитаном. Sin is your compass. Грех является вашим компасом. And hell is the port you are bound for. И ад является портом, портом вашего назначения. You need to abandon ship. Вам нужно спрыгнуть с этого корабля. You need to repent and swim вам to нужно Christ. Покаяться и плыть ко Христу. You need to realize he died and rose again to save you. Вам нужно понять, что он умер и воскрес для того, чтобы спасти вас. And remember, Jesus only came to save sinners. И потом помните, Иисус пришел только для того, чтобы спасти грешников. He did not come to save the righteous, but to call sinners to repentance. Он не пришел, чтобы спасать праведников, а чтобы призвать грешников к покаянию. Believe in him, and then heaven will be your destination. Веруйте в него, и поэтому тогда небо будет вашим пунктом назначения. And you will enjoy glories forever. И вы будете наслаждаться славой вечно. And believer, thoughts of heaven should cause you to strive to live a holy life. Верующие,
мысли о небесах должны побудить вас стремиться к святой жизни. 1 John 3:3 says, "Everyone who has this hope fixed on Him purifies himself just as He is pure." 1 Иоанна 3:3 написано: "И всякий, имеющий сию надежду, очищает себя подобно тому, как он чист." As you think about heaven, it just makes you want to just not sin, so when you get there, you won't be ashamed. Когда вы думаете об этом, вы будете иметь желание, чтобы вы, представ пред Господом на небесах, не имели грехов, чтобы вы не имели их жизни. There was one lady who was a feminist philosopher. Одна женщина, которая была философом феминистов. She denied heaven and she denied hell. Она отрицала небо и она отрицала ад. But she had a Christian friend. Но у нее была подруга или друг христианин. And she said to this Christian friend, "If I believed in immortality as you profess to do, I would live a better life than you do." И она сказала этому христианскому другу: "Если бы я верила в жизнь бессмертия, как ты веришь, я бы жила более святую жизнь, чем ты живешь." I should strive more earnestly and bear more patiently with trials. Я более сильно стремилась бы, и я более терпеливо переносила бы испытания. He says, "I think I wouldn't be troubled with fear and worry or doubt." Он говорит: "Я думал, что я бы не имел этих трудностей со страхом и сомнениями." I would believe all in joy and happiness. Я бы верила, if I believe like you do in eternal things. Со всем упованием и счастьем, если бы я верила вечность так, как ты веришь. If I believed in a resurrection and a life beyond the grave, my life would be wonderful. Если бы я верила в воскресение и жизнь после могилы, моя жизнь была бы прекрасной. And that is a rebuke from an unbeliever. И это обличение от неверующего. An unbeliever who realized that if what Christians say is true, it would really change your life. Неверующий, который понимает, что если то, что христиане говорят, действительно истина, это и изменит его жизнь. Let the thoughts of heaven change your life. Пусть мысли о небесах изменяют вашу жизнь. And then third, believer, knowing about heaven should motivate you to praise God. И третье, верующий, знание о небесах должны мотивировать вас прославлять Бога. Spurgeon says, "Just imagine seeing God." Спирджин сказал: "Представьте себе только увидеть Бога." To enter into heaven. Когда вы входите в небеса. To take a glimpse of the eternal throne. Когда вы можете посмотреть на вечный трон. And he says, "Oh, and there Jesus sits." И вы увидите, там Иисус сидит. And it's almost blasphemy to even try to describe him. И это почти что богохульно даже попытаться описать его. To describe God's face. Описать Божье лицо. He says, "I will not speak of the beauty of those eyes." Он говорит: "Я не буду говорить о красоте этих глаз." "I will not speak of the majesty of those lips." Я не буду говорить о великолепии этих уст. "I will not speak of his words of affection." Я не буду говорить о его словах любви. "I have dived into God's head's deepest sea and I have seen some of the greatness of God." Он говорит: "Я погрузился в глубокое море Божие и я видел самые великие явления Божьи." "But I've only seen a little bit." Но я видел только совсем немножко. "You sinners who are saved by grace have lived in these heavens for these thousands of years." И вы, грешники, спасенные Иисусом Христом, будете жить в этом великолепии тысячи лет. You could tell those on earth a little bit about God. И вы можете сказать людям на земле немножко о But Боге. We must each go there ourselves. Но мы должны все попасть туда. We must each rise above the sky. Мы должны все подняться выше облаков. We must each soar above the lightning. Мы должны все парить над молниями. And we must each behold the face of God. И мы все должны наблюдать или смотреть на лицо Божие. Well, what we have learned so far from this parable has been pretty amazing, hasn't it? Удивительно, чему мы научились из этой притчи. We've learned that there will be for many after death a great reversal. Мы знаем, что для многих людей после смерти будет великая перемена. We've looked at the agony of hell for those who reject Christ. Мы посмотрели на агонию ада для тех, кто отвергает Христа. And we've considered a little bit about the glories of heaven for those who believe in the Lord Jesus. И мы немножко посмотрели на то, на ту славу, которая будет на небесах для всех, кто любил Иисуса Христа. Make sure that you are one of them.
Будьте уверены, что вы являетесь одним из них. Make sure you have placed your faith in Jesus Christ. Будьте уверены, что вы уповаете на Иисуса Христа. You know, there is only one kind of person in the world. Вы знаете, есть только один тип людей в мире. And those are sinners. Они все являются грешниками. And there are two places sinners go. И эти грешники идут в два места. There are sinners who end up in hell. Есть грешники, которые заканчивают в аду. And there are sinners who end up in heaven. И есть грешники, которые заканчивают на небесах. Those who end up in heaven don't end up in heaven because they're good people. Те, кто попадают на небеса, попадают туда не потому, что они были хорошими людьми. But they end up in heaven because Christ is good. Но они попадают на небеса, потому что Христос благ. Because Christ gave his life. Потому что Христос дал свою жизнь. Because those sinners placed their faith in him. Потому что эти грешники свои доверились ему. Eternity awaits you. Вечность ожидает вас. So choose life today through faith Таким образом, in Jesus Christ. Изберите жизнь сегодня через веру в Иисуса Христа. And do that, and you will live. Сделайте это, и вы будете жить. Pray with me. Давайте помолимся, встанем. Father, we are grateful to just consider some of the glories of heaven. Отец, мы благодарны за эту возможность только подумать о славе небес. We are marveling at all the truth that you have put in the text before us. Мы восхищаемся всеми этими истинами, которые ты представил в тексте перед нами. We long to see Jesus. Мы стремимся к тому, чтобы видеть Иисуса. We long to see the angels and the saints of all the ages. Мы жаждем увидеть ангелов и святых всех веков. We long to be free from our sin-cursed bodies. Мы стремимся к освобождению от тела, которое несет проклятие греха. We long to never have a sinful thought again. Мы стремимся к тому, чтобы никогда более не иметь греховной мысли. May these thoughts cause us to purify ourselves. Пусть эти мысли, они побудят нас к святой жизни. And may it cause those who don't know you to believe in the Lord Jesus Christ. И пусть это побудит того, кто не знает тебя, уверовать в Иисуса Христа. And we pray this in Jesus' name. Amen. И мы просим об этом во имя Иисуса. Аминь.